Ребята, вот она, эта печка, и ей уже 5 лет. И многие люди, которые видели вот эту полку на этой печке, осуждали нас и критиковали, и уверяли, что эта полка у нас рассохнется полностью, вся, короче, придет в негодность. Но давайте будем объективными. Печке 5 лет, она работает, она не просто для красоты здесь, она и сейчас, вот мы приехали, она сейчас сильно теплая, так скажем. Она топится, она греет дом. Полка тоже, кстати, сохнет сильнее уже, потому что все-таки этим теплом от печки ее сушит. Не буду врать, у нее за это время, у этой полки все-таки немножко увеличилась вот эта трещина, которая была изначально. Она здесь была трещина, но она была меньше, поуже немножко. Сейчас она увеличилась. Не сильно увеличилась, не критично, но немного увеличилась. А так, в остальном, полка целая, все хорошо. Вот можно сбоку даже посмотреть. Сбоку посмотреть. Вот, пожалуйста. Вот ее структура. Она ничего не лопнула. Все отлично. Все отлично. Толян сделал, корефан мой. Такая вот печка, камень, талькомагнезит. Это не полностью талькомагнезитная печка, это только облицовка сверху, плитка талькомагнезитная. Дверца большая, Optima 700. Большая топка, топка с зубом. Греет, работает. 5 лет прошло. Будем смотреть, что же с ней будет дальше происходить.